Ассаламу алейкум, Курнута Достар, и рад вас приветствовать на своем маленьком, но любимом канале. И вот сейчас еду в Черри Центр в связи с тем, что появился какой-то стук в ходовой части. Этот стук еще был, не так прям значительный, но он проявлялся, когда еще менял стойку. Я приезжал к ребятам и говорил: ребята, посмотрите ходовку. Но они ссылались на то, что это стоечка, подстукивает из-за того, что резинка разбилась. Вот. Уехал в деревню, потом побыл в деревне, туда-сюда. Вот сейчас записался, дождался очереди. И вот сейчас еду. Посмотрим, что, потому что стук не ушел. Не знаю, будет сейчас видно или не будет видно сейчас стука. Сейчас вот попробуем здесь по рельсам проехать. Не слышненько. На таких вот явных кочках, что-то мне не нравится, в общем, по ходовке. Надо, чтобы ребята посмотрели, убедиться, что все в порядке, потому что когда стойку я менял, стойку, они сказали, что они посмотрели мне передок, потому что я им говорил, и сказали: все четко у тебя. Как показывает практика, не очень четко. Так, теперь попытаюсь ответить на некие вопросы. За почти 44 тысячи, в принципе, серьезных каких-либо замечаний у меня по машине не было. Езжу, все нормально, все четко. Теперь вопрос, что касается, задавали, касаешься езды на вариаторе. Спокойно ездите, нажимаете, не надо жалеть если вы прошли обкатку, стараться пытаться ездить до 2000, держать обороты. Нет, ездите нормально, как будто вы ездите на автомате обыкновенном. Бояться вариатора не нужно, он запрограммирован. Если вы его не шили, ездите обыкновенно, нормально. Смело по городу до 3000 со светофора, ничего делать. Что касается пинков, есть ли пинки или нет, у меня нет пинков. Бывают моменты, но я их описывал. А так, чтобы какие-то явные пинки были у меня, такого, к счастью, у меня нет. Сейчас зайдем, посмотрим, опишем, посмотрим, что, кого, как. Немножко задерживаюсь я. 13:30 у меня запись, сейчас 13:30. Думаю, я 4-5 минут, и я уже буду там на месте. Обвешали город камерами сейчас. Едем. Весь город уже приходит к тому, что ездит согласно ПДД. Никаких проскакиваний на желтый, перестраиваний и так далее и тому подобное. В общем, история такая. Ой, я перепутал. Нарушил. Видите. Пришли к тому, что сам болтаю, сам нарушаю. Не с той полосы, не туда. Запарился, что на кольце, думал, надо налево. А нам же надо вот сюда. Вот в этот Черри Центр. Вот такие вот дела. Поэтому за рулем нужно быть всегда внимательней, не отвлекаться от дороги. Нарушать, как ваш хороший друг только что сделал. У нас весь город в камерах. Вот так вот, все перекрестки. Со Астаны они к нам приехали, с нашей столицы родины. Он Жолпол. Пропустишь? Нет, не пропустил. Ладно, вот так давай. Вот так заезжаем, ребята. Выпустим 8. Вон стоит рыжая 2. Если не ошибаюсь, девушка ездит за рулем. Я как-то по городу встречал не единожды. Вот такие дела. Все, пойдем посмотрим. Там увидим, что и как.
Короче, отлетел рулевой наконечник справа. Вот этот вот разбило, короче. Сейчас ребята мне его поменяют быстренько по гарантии. И все. Мотон постукивал. А так, в принципе, посмотрели, дальше все нормально. Ну, какие-то наконечники у них слабоватые, если честно. Считай, слева менял я на 20 тысячах. И вот справа, получается, на 40 тысячах. Короче, ребята развал замутили. Ну, в принципе, там вообще чуть-чуть. Там не очень шарю, что там показывают. Короче, вот так по красоте. Не знаю, как вам, а вот мне в ресте, вот в этом красном цвете, мне кажется, вообще злостно смотрится. Прям вообще по красоте. Ну а так все, короче, замутили. Извиняюсь за ветер. Короче, все, пацаны, замутили. Наконечник правый поменяли, развал сделали. Сейчас поедем смотреть, что и как. Все, вышел, тут расписался, подписался там. Ну, разного рода документах. Листы, бланки их. Все, ну, сейчас проверим, посмотрим, что как пойдет. Ну, вроде так пойдет. Не знаю. Сейчас, короче, проедемся. Да. Посмотрим. Че и как. С вами вместе. Опа. Давайте по кочечкам. Ну да. Нету. Нормальненько, короче. Ну вот. Вот такие вот моменты. Маленький владением автомобиля Chery Tiggo 2 23-го года. Ну как-то вот так, в общем, ребят. Вот так, оп-оп, на ровном месте. Ну, сколько времени ушло? Час. Меньше часа. В принципе, пойдет. Бывает. Я к этому отношусь нормально. Ну все. Давай. Всем салам. Будет что поснимать, обязательно выложу.